Парья. Ну как хорошо, когда... Фи де пария. Концертмейстер владеет французским. Повезло. Фиии де пария. Это и Ну Ну в пении, конечно, все-таки. Года два назад вдруг пришла идея. Точнее, не идея, а я вспомнила, что... Через два года будет э, вот ровно 20 лет, как я работаю концертмейстером. А теперь чуть-чуть с движением. Отлично. Мне очень повезло, я считаю, у меня так сложилась жизнь, что я наконец-то добилась поставленной цели, я перешла работать в национальную оперу, это была моя давняя мечта. Когда я уже начала работать тут, я подумала, что все-таки 20 лет трудовой деятельности ⁇ это какой-никакой этап. Чуть -чуть вперед. Хочется как-то продемонстрировать себе, своим солистам, публике, своему руководству, в конце концов, не последний момент, что за эти 20 лет лично я добилась, и что я могу показать. Нет, ось, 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 точнее. поскольку у меня такая очень интересная профессия, безумно сложная, безумно ответственная, безумно какая-то такая творческая, но при этом я не существую как самостоятельная единица концертмейстера. Это только человек, который сопровождает. Вот я 20 лет сопровождаю вокалистов. Причем делаю это с огромным удовольствием. Не знаю, ощущают они это или нет. Ну балдею я всегда от этой ноты. Так, дальше я бы спела, знаешь, что... Давай сразу на колокольчики пойдем. Ну, давай. А это потом мы споем. Утанте ле клошете шармер. Вот это mm -hmm. вот, э, на следующей странице. Утанте, утанте ле... темп. Угадай. Да, нормально, да? нормально. Хорошо, хорошо. И я потом сразу клацну вот этот меланжерный аккорд, сразу. А потом будет большая пауза. Ну, достаются мне солисты без недостатков. Ну, мне так кажется. Или это какие-то такие микроскопические микро-недостатки, которые даже нельзя таковыми считать. Это то, что очень легко поправить. Это люди с ярко выраженными, ярчайшими вокальными данными. Ну, не побоюсь этого слова. Понятно, что всегда есть какое-то стремление к чему-то недостижимому. Это понятно, это нормально. Это люди с ярко выраженным эмоциональной какой-то вот характеристикой. То есть это всегда в голосе, помимо самого голоса, это куча красок, это куча динамики. Это люди, наделенные актерскими данными, что в их профессии оперного певца Одно из основных ищет качеств. Поэтому мне достались вот такие. Я играю на рояле. Да, я пытаюсь воспроизвести оперную партитуру, я пытаюсь воспроизвести звучание оркестра, но я это делаю с помощью рояля, посредством рояля. Я не залезаю в их кухню, в вокал, то, что они прекрасно сами понимают, поэтому я могу исправлять недостатки вкусовые, если мне, если я, если мне кажется, что я их нашла. Я могу исправлять недостатки стилистические. Вот, ну не секрет, что существует куча стилей музыкальных, допустим, тот же Верди отличается от того же Рассини, и тот же Рассини отличается и Верди вместе взятые от русской музыки, от украинской и так далее. Вот это то, что я реально могу, э, чем я могу помочь, мне кажется, не касаясь их э, тонкостей, их кухни. No, porque... А дифільта пробору, як коли ін реалізації, складне в нашому, в нашому, в нашій кухні, да, в нашій, як це сказати, в вокальному житті. Те, що ми не дуже можемо чути те, що ми робимо. Якби чуємо, да? але те, що виходить з роту, eh, з так, з голосу, голос, ми не дуже можемо, як би сказати. стопроцентно вицевати, это правильный звук, и пианисты, коучи, такие такие персоны, как як Лина, какие у нас очень много персон таких в Украине, в Киеве, это очень важливо для для, для их каких-то способов, которые они сами преодолевают свои вокальные какие-то сложности, это я не, не вообще это не моя парафия. и поэтому я очень боюсь, когда Зачастую бывает так, что то, о чем мы уже сегодня говорили, что у меня отношения со всеми моими солистами, они построены на доверии. Но и, и, и в то же самое время это доверие меня порой пугает иногда, потому что порой солист доверяет настолько и ждет от меня чего-то того, что я уже просто начинаю бояться. Я считаю себя полностью... как сказать виновницей какого-то успеха или, не дай бог, неуспеха. И мне уже кажется, что ответственность только на мне. Сегодня мы на день рождения. И у нашей Елены сегодня юбилей, сегодня концерт. Это, это главное. We're очень много бачив передач про вокалистов, про співаків. Завжди все рассказывают про співаків, але никто не зачіпає от е, саме Це питання концертмейстерства, а Якщо концертмейстер тобі підходить, ти працюєш з ним душа в душу, він тебе розуміє, і він знає, як зробити музику і зробити музичний матеріал, це вже 50% твого успіху. Ну плюс двої 50% – це голос. А оперний концертмейстер це ще тяжче, тому що людина, яка має знати партитуру. Має знати е, динамічні всі всю динамічну палітру твору опери від початку і до кінця. Плюс е, е, Ліна є дуже е, такою людиною, що вона завжди вдосконалюється і вчиться. Вона знає багато мов. Ми співаємо італійською, французькою мовою. Концертмейстер має підказати, як вимовляється слово, що воно означає. Тому що, коли ти співаєш, і не знаєш, що означає, то це взагалі треба закінчити і перестати співати, якщо ти не знаєш про що ти співаєш. <паспілляє>

un veloce condace Sfuglia toccherà Finché c'è brilla una stella E la luna splenderà Il più bel con la più bella Tutta notte danzerà Mamma mia, mamma mia Già la luna in mezzo al mare Mamma mia, mamma mia Mamma mia si salterà Finché, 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 finché Mamma mia si salterà Finché, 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 finché Mamma mia быстро, тебе нормально? Да, тогда пошли дальше. Молодец! Так, в принципе, меня все устраивает, единственное, смотри, вот тут вот я решила играть один раз, а не два, ага. то есть я пойду сразу, вот если mm -hmm. я как можно быстрее ускорю это все, и вот так вот все. Да, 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 потому что мне можете не Сколько, да, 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 я тут, тут будет уже, конечно, не Олега, тут уже будет mm -hmm. хорошо. Престисима, ну вот как-то так, в принципе, меня устраивает, нормально. Это людина с прекрасным музычным смаком. І це дуже великий плюс для концертмейстра, тому що можна можна бути концертмейстером, грати все, але якщо в людини нема від природи цього музичного смаку, це дуже погано. то ты всегда можешь прийти вот на, конкретно на место работы вот, Лианы Косович, и всегда ты придешь, и тебе помогут, тебе с тобой выучат то, что ты хочешь, опять же таки, то, как ты хочешь, посоветуют, так ли это, нужно это петь или не нужно это петь. У меня всегда было uh, такое вот почуття, відчуття, когда я иду на репетицию, чтобы э, uh, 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 что uh, я мушу что-то что привнести и что-то сделать еще лучше, Щоб навіть, знаєте, з таким, щоб її щоб її не під не підвести, тому що вона завжди приходить на репетицію, підготована. А, ніколи не було, щоб вона прийшла і не знала, чого вона хоче. Розумієте? Це вели, це це, це це, це щастя для співака і для музиканта. Вона все таки концертмейстер, і вона наша, наша наш друг. Наш друг. Це важливо? Це, це, це дуже важливо. Вона до нас приїжджає навіть на вистави, Вона була у нас ласкала. Когда мы спевали Балмаскарат, бал бал ну напряжает, у нас иногда и кажешь, что так, тут не, тут не так, тут, значит, он так, она нас сварит потом, что мы там начнут это Какое же я имею моральное право что-то им диктовать? Я могу просто в какой-то такой нейтральной форме сказать, что, допустим, вот такой звук мне нравится больше, а такой звук мне нравится меньше. Вот и все. И дело каждого солиста уже соглашаться со мной, не соглашаться, предлагать другой какой-то вариант, не предлагать, оставить тот, который есть, убедить меня в том, что я не права. Да нет проблем. Нет проблем. Но просто я исхожу из того, что меня, прежде чем я пришла на работу, меня еще до этого, 15 лет, учили играть на рояле. Меня никто не учил петь. Я не пою. Поэтому учить человека петь для меня табу. Я сама для себя вывела вот эту формулировку. Понятно, что в силу нашей все-таки специфики, нашей профессии приходится иногда что-то говорить, делать какие-то там наблюдения, делиться этими наблюдениями. Вот мне кажется, ну я это стараюсь делать все в какой-то такой очень нейтральной форме. Вот. А что касается конфликтов, ну это же люди, Полностью избегать конфликтов, ну, как... Если человек конфликтный, то он найдет, из чего конфликт создать. Скажем так. Если вы хотите, чтобы передача имела юристический характер, я вам спою. Но я предлагаю, чтобы нам спела Ольга Фомичева. ну подожди, попей, расскажи. У нее мало времени. Сейчас, минуточку, там все равно порежут. Дело в том, что концертмейстер изначально должен уметь петь. Не должен уметь петь, а должен уметь подпеть. И петь. И вот концерт мистера один изначально начинает, то есть если там идет дуэт, я пою свой голос, да, там богатик, он а она поет знать. за второго голоса, то есть она еще и поет, помимо того, что она Это играет. Это такой она кошмар. еще и умная, и красивая. Так что вот так. Все, я тебе буду очень красиво играть на концерте, ты заслужил.

É, Fusão. более 20 лет знаю линочку потому что я даже помню ее первый приход в класс у нас был оперный класс в консерватории и появился новый концертмейстер девушка которая была заинтересована во всем во всех Безумно ей было интересно. все интересно получилось так что девушка походила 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 и потом девушка пропадает оказалось как оказалось девушку уволили такая есть устоявшаяся, укоренившаяся и очень прочная тенденция считать, что концертмейстером быть сложнее всего именно у вокалистов. И когда я пошла работать именно в оперную студию консерватории, то есть работать с вокалистами, мне почему-то все стали страшно сочувствовать, меня стали жалеть. Боже мой, зачем же ты, дитинка, куда ты идешь? Я, ну что ж, сейчас, жалею? сейчас жалеют еще больше. Особенно когда я, когда я рассказываю, что я работаю в оперном театре, да. мне просто некоторые откровенно просто соболезнования иногда приносят. Ну вот, и так они на меня повлияли, что люди, которые мне говорили, боже мой, что же тебя туда-то за ты, это же самое страшное все, ты, из всех видов работы, которые есть. В нашей области это же самое страшное, что может быть. Это работа с вокалистами. И что-то я как-то так прислушалась и, в общем-то, как-то спустила все на тормозах и перестала работать. И меня за вот за то, что я недостаточно ответственно отношусь к работе, тогдашней заведующей кафедрой, он меня попросил на выход. И что, кстати, было совершенно справедливо, я считаю. Хоть я действительно, Дима прав, у меня глаза горели, ну, мне да, было безумно все интересно. Все безумно интересно, но оказывается, еще нужно заниматься. Еще нужно, идеи. да, что -то, помимо, помимо того, чтобы всех хвалить, да. еще нужно что-то делать. <laughs> вот. Сам. То есть концертмейстер должен знать изначально все, да. весь материал. Потом это, приходит, если мы говорим об потом приходит, грубо говоря, я не хочу никого обидеть, тупой вокалист. Это неправда. Ну, в большинстве случаев. Нет, большинстве, это тоже не Бывает. Я таких которые, не знаю. Которые приходят и вот э, я не говорю там а нас с тобой или там, вот бывают такие вокалисты, которые приходят, ну закончил консерваторию, а в основном вокалиста никак, От цахи, голос есть. Это тоже. А нот это, не знаем. Это нас так воспитывали, но это моя но моя практика показала, бывает, что не Бывает, Лина, ну, ну что ты же проработала в консерватории сколько лет, что у тебя таких не было? Было. Приходит человек, просто он не понимает, и вот концертмейстер начинает рассказывать. Это буква А, это буква Б, это, это буква В, так. а тут нужно это посчитать паузу, так. да, так да. ведь так. Да. То есть здесь нужно посчитать паузу, здесь четверть, там еще что-то. И все, то есть концертмейстер это очень такая, человек... певцу Ответ. должно быть изначально повести. Вот повезло с концертмейстером, считай, что партия у тебя сделана. Чувствую Если у тебя что-то не так… Дирижер спрашивает, сразу задает вопрос, с кем вы учили партию? Все. А с кем вы учили партию? С концертмейстером. А кто концертмейстер? Такой-то, такой-то. Передайте ей привет, вы здесь неправильно поете. Все. У Поэтому нас такого не было. Будет. Будет... Сделаем. До старости вот. лет. Володь, Володь, когда Володь, пока, когда пока... начнем забывать текст. Да. И еще я хочу затронуться. Вот ты задал вопрос, что, почему так все пугают вот именно работы так. с вокалистами? Вот почему-то считается, что именно вокалисты это самая капризная публика. Так оно и есть. К... неправда. Вот опять Правда. же, я буду возражать категорически, потому что за 20 лет у меня таких было считанное количество. Считанное. Как в том анекдоте, как э, ваша вас, сложилась ваша жизнь. Всякое бывало, всякое бывало. Но сказать, что это… Я ее прожила, как, как прожила. Как да? прожила. Э, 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 Почему-то принято считать, что это люди малообразованные, что это люди малограмотные, это люди со своими компризами, это люди, которые носятся со своими выдающимися голосами. Вот такая бытует э, э, точка зрения общая. На чем она основана, я до сих пор за 20 лет понять не могу. Потому что мои 20 лет показали, что ну это, это, это есть не так. То есть бывают, конечно, и такие, но они у меня не задерживаются. А те, которые задерживаются, я от них беру больше, чем они от меня. Я не хочу сейчас никому польстить. Но у нас абсолютно партнерские отношения. Абсолютно. Если я что-то могу объяснить своему солисту, я ему объясняю, если мой солист может что-то объяснить мне в чем-то, он разбирается лучше меня. Да Бога ради. Спасибо. Тройка пчится, тройка скачет, Вьется пыль из-под копыт. Колокольчик заливаясь, Упоительно звенит. Едет, едет, едет к ней, Едет к любушке своей, Едет, едет, Діткнуш не своє! Боюсь, вона... вона ще мені нічого не сказала. Може вона ще й не скаже там знизу, тому що там ми можемо поговорити, а завтра вона мені дзвонить і все вискаже. Та-да-да-да. Щось там не те, кажу, а я, а я значить начну, Ой, Ліна, ти ж знаєш, я ж приїхала, ми ж вчора прилетіли. Я не вформ і почну успокаивати. <рес> так що таки, начну щось придумувати. Вот прямо ключки своєї. прямо хопрямо вот прямо... К ней, прямо lilocke sa Клиночке... я все-таки тоже выхожу иногда на сцену, скажем так. Конечно, сейчас реже, чем раньше, поскольку все-таки работа в оперном театре, это работа в оперном театре в первую очередь. Я стала сравнивать, вот как я реагирую на критику. Вот когда я вышла на сцену, что-то сыграла, кому-то сокомпонировала, и мне потом сказали, как это было. И вот иногда мне это, иногда это мне никак. Иногда я с этим согласна, а иногда это сказано как-то так, что мне я и не согласна, и более того, меня это даже немножечко обидело. Но я, конечно, постараюсь это не показать. И вот, исходя из этого, я стараюсь, я стараюсь, я, к сожалению, только стараюсь, потому что я сама за собой знаю, что я бываю риска. Но я стараюсь не наступать на больные мозоли, что для каждого из солистов, особенно с, тех, с теми, с кем я уже очень много лет работаю. Я приблизительно представляю их а ахиллесовую пету каждого из них. И стараюсь на нее не давить. И вообще есть такой у меня универсальный способ. Прежде чем поругать, надо похвалить. То есть если я после спектакля иду к человеку в гримерку, то первое, что я говорю, ну мне кажется, что я так делаю в большинстве случаев, ты молодец. Это было здорово, ты молодец. Ты сделал то-то, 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 то-то. И не дай бог в день спектакля сказать, а вот зато вот это, вот это, вот это, вот это, вот это, вот это, и еще 25 ты не сделал. Это категорически нельзя делать. Это надо сделать на следующий день, через день, там потом когда-нибудь. Работать над ошибками. Но в день спектакля я должна обязательно человека похвалить. Да, честно говоря, я в 95% случаев это так и есть. И солистов есть за что хвалить моих. Ранимость. Ну, конечно, ранимость. Конечно, ранимость. Ранимость такая, что от того, насколько какое у человека настроение у солиста, зависит от того, как он будет звучать. Уже сейчас я это знаю точно, через 20 лет. То есть, конечно же, в день выступления сказать какое-то что-то, что может его расстроить или ее, и э, что может э, лишить вот этого состояния равновесия, боже упаси. Вот, это мои личные. Но я не думаю, что это что я что-то говорю сейчас, какую-то такую истину, какую то такое что-то супер оригинальное. Я не думаю. Я думаю, что большинство мастеров действует так же. Вокал — это такая, знаете, очень сложная физическая работа, на самом деле. Это на сцене мы стараемся делать, чтобы она была незаметной. Но за этим стоит большая работа. И сейчас люди, которые, с которыми я выйду на сцену, они Достойные показатели, я считаю, это вот именно то, что, что не просто не стыдно показать, это то, что с гордостью можно показать.